Всем привет, друзья! С вами, как всегда, сегодня Найсик. И мы находимся в лесу. Где-то в лесу. Вот такой лес сосновый. Дивіться, как красиво такая. Кто это такая? Это сосна вот такая. Видите, какая красивая. А вот это пень. А это сосенка такая. А это еще одна сосенка. О, привет! А это маленький дубок. Вот такой вот он. А вот это вот шишечка. Вот такая вот она. О, привет! А вот это вот палочка. И... живая палочка вообще. А это Пиноккио. Только он еще не живой. А еще, ребят, я хотела вам сказать большое спасибо за то, что у меня видео так набирает много очень просмотров. Вот, например, там 58 просмотров, 30 просмотров, 27 просмотров. Это очень круто, я могу вам сказать. И вам весь лес передает привет. Вот. А идти мы будем еще очень-очень долго, и поэтому видео у меня будет не слишком долгое. Поэтому, ребятки, давайте уже будем прощаться.